Привет, с вами сегодня Паша и добро пожаловать на новый ролик по игрушке Chicken Gun. Мы продолжаем играть в эту замечательную игру Chicken Gun. Сегодня мы, как обычно, поиграем в дуэльку. Не хочу это. Почему, интересно, на моей любимой карте? Я не понимаю, почему на моей любимой карте всегда читак? Ну, не всегда, конечно, читак, ладно, 7 лет. Так, погнали. Берем моя оружка любимая. Так. Титу. Бам. Петушатина. Да как? Да блин, ну не. Сколько можно, а? Да нету его там, ну блин. Я не понимаю, чем логика в Chicken Gun? Почему они ходят на нашу базу, и они... Да, ты не можешь повернуться, слышишь звуки. Я не понимаю логику Chicken Gun. Зачем они идут на нашу базу, если сами знают то, что мы пошли на их базу? Типа мы идем на их базу, а не на нашу базу. И тогда в чем фишка, если эти противники идут туда, но нас там нет, а тот идет, наш чел идет туда, где там нет противников? В чем логика Chicken Gun, я не знаю. Chicken Gun бывает вообще самой тупой игрой. Ну, иногда только. Зачем они идут на нашу базу, если сами... Я не понимаю, вот зачем они идут на нашу базу, если сами знают, то, что нас там уже не будет. Потому что мы идем на их базу. Я не знаю. И кто это написал? Ну противник. Ну что ты, как обычно. Chicken Gun... Нет! Иди. Все. Да ты задолбались с этими снайперками дурацкими. Ну заколебали они с этими снайперками. Ой, блин. Как это раздражает меня. Когда ты просто сидишь и все, и ждешь, пока вот этот нуб дойдет. Это время тратить будет, потом этот заныкался туда бесполезно, что он там ныкается, все равно его там забьют. Ну понятно, все, понятно. И зачем он туда ныкается, я вообще не знаю. Отстаньте со своим миром. Нет. Надоели, мир, надоели, а? Ну реально. Chicken Gun, блин. Если как обычно, сейчас снайперки кто-нибудь мне. А ты откуда знаешь мое имя? Откуда мое имя знаешь? Мое имя знаешь. Имя знаешь. Вот так все. Тебе сейчас хана будет. Успокойся, кому ты тут приказываешь. Сейчас тебе хана будет. Понятно. Он написал, типа, заткните, пожалуйста. Ну, блин, потому что нехер писать маты, сейчас забаню я, Не, пока, подождите, надо отстань, пока нас там не кокнули. Забаню. А тут задолбали, забаню. Если что, я забаню, реально. А то хватит уже обзывать меня. Обзывать реально меня по полной просто. Там еще... Откуда они попадания? Ай-яй-яй. На пролом лезет. Они там все. Но эта пушечка мне не поможет. Что поможет?
тут ждут нас. До свидания. Что, все? Завалили его там, нет? Да. Сам админ нашелся. Я настоящий. Так, погнали. Так, а вот. Опять он там? Да, он опять там. Погнали. Он там, я вижу его. Ты кому-то там яйца скидываешь. Не поможет тебе это. А я не понимаю, кто мне по мне палит? Откуда инфа, как будто я тут, блин, под картой? Откуда? Типа это все время он там сидел, типа, незаметно, да? Ой, блин. Я просто не понимаю. Мне даже и не понять. Да, конечно, ходи ты без... А, не. Понятно, короче, не... Бель. Что мы, ну не знаю, что-то мы отстаем на одну очко. Вы додумается под низ сходить? Посмотреть, как там еще есть люди. Так. Их там нет. Минус наш, Ваня, 7 лет. И не за нами идут, да? Не надо. И где они? Сейчас, мне интересно. Ой-ой. Да блин, они достали! Где? На тебе! До свидания! 1 хп реально. Идеально просто. Опа. А это я уже зря. Тихо. А может у меня еще и есть шанс? Где этот чел противный, который мне без... Просто постоянно где-то невидимка он какой-то. Его тут нет, значит, он на моей базе. Ой-ой-ой, тихо. Сейчас слышу звуки, значит, они тут. Блин, не страшно. Ой, где? Они, подожди, они наверху, что ли? Ни одно хп, если что. До свидания. Я что-то не поняла, как он это сделал. Тихо. Опа. Минус. Минус. Так, и что там еще один есть? А, это на... Ой-ой. Да почему этот баг мне преследует везде? Баг с этим... Да блин, а! Что за баг туп? На тебе. Ладно, достаем лазерку. Хи-хи. Достаем лазерку. Сейчас будем мы другим способом решать проблему. Ой-ой. А, не ой-ой. Ой, забыла, реально. Вижу с лазеркой. А, не с лазеркой. Тихо. Давай, ловим, где они? Там. Но не вряд... А, уже нашего загасили опять.
быстрее пока в нашу нычку будем прятаться, потому что если наша нычка для них это типа стена, в которую они не могут зайти. Вот некие думают, да блин, зайдешь, а у них закрыто. Нет, ребята, если мы играем за свиней, то у них закрыто. Если я играю за курочек, то у них закрыто. Но сейчас они играют за свиней, так что я типа спрятался, они не могут сюда зайти. О, нашелся. Ай-яй-яй! 1 хп опять. Да что ж это такое? Блин. Мы. Вот так, не надо целиться. Вот так. Ой, блин! На меня все надежда. Блин, я 1 хп, я не могу с 1 хп бегать. Да блин, я так и знал. Конечно, эта пушка снимает почти там по 15 хп. Не по 90. Хпшечек. Я не понимаю, да? Будем эту пушку использовать. Один слился. А все обезьяна. Ты тут. Тихо. Все, вылазим. Рок-убийца. Так. До свидания, Чарлик. Думаешь, не видно меня? Не видно тебя? Видно тебя. Чик, собачек, печку забия. По-моему, я знаю, куда он решил. Блин. Степан 7 лет. Поверили уже. Понятно, уже поверили в себя они. Сейчас я покажу, кто тут хозяин. Да блин. И где? Ой, блин! Что он не на шутку разыгрался. Ну ладно, ребят, на этом все. Не забывайте стандартные тубовские делишки. Всем огромное спасибо за просмотр. Всем удачи и пока-пока.